Скрип единственных шагов морозного дня. Летит первый снег, как всегда неожиданно и тихо. Редкие, робкие снежинки устраивают перегонки. Опускаются на землю не торопясь, как бы на осень оглядываясь. Загадываю, как падающим звездочкам, свои потаенные желания. Тороплюсь, как оказалось их и немало, шепчу прямо. Прошу, не противоречу природе, во всем должна быть поэтическая справедливость, судьбе на милость. В воздухе запахло зимой, даже войдя в квартиру, слышу его аромат нежный, дивный. Родная природа крепче нас помнит времена года. Каждое дерево хранит прикосновение прадедовских рук. Скоро метель укроет периной, сном своим неукротимым. Люблю, задрав голову, зажмурившись, принимать снежинки на лицо, их удивительное зимнее тепло. Чувствую, я теперь не сама по себе отрезанный край, природа со мною рядом, мой земной рай. Каждая мечтаем услышать скрип единственных шагов морозного дня, того, кому нужна, для кого б не чужая была. Да, не поздно быть несчастливой. Да, не поздно быть несчастливой. Хоть в конце жизни, но хочу счастливой стать. Жила, не меряя силы, не надеялась на жизненную гладь. Все оказалось неправильным. Была скромной, а надо было быть смелой. А может, где и наглой до беспредела. Соблюдала ему верность, а расплатился каждый прожитый день молоком за вредность. Жила собакой битой морально и физически, а надо было отбиваться как током электрическим. Все оказалось неправильным, ведь рождена для тепла и ласки, а не вымаливать любви чужой остатки, не собирать ее слезы и крови на чужом пороге. Как оказалось, получила от жизни больше мук, чем радости, больше горя, чем сладости, больше испытаний выпало на долю и лишений, чем благоприятных жизненных решений. Только благодаря душевной силе ноги по жизни носят и носили. Что за праведный восторг? Что за праведный восторг, когда стихи на лист ложатся? Это тайна известна Творцу, ну а за ним нам не угнаться. Пишем сердцем, пишем душой, чувствами стеная, теряем покой и сон, сей круг словесно замыкая. Пишем о любви земной и неземной, о человеке и быте, о космосе и высших силах, о природе матери. Пытаемся все охватить, но главное, чтобы хватило сил. А может, если бы не была ко мне жизнь столь жестока, не болела душа столь глубоко, не выплеснулось бы из нее столь всего и много. По верованию мистиков от судьбы не уйти, но главная магия жизни — это талант, Богом данное чудо. Он знает за нас все заранее, за этим и дает нам в жизни испытания. Я не могу вернуться в свою молодость назад. Я не могу вернуться в свою молодость назад, но я могу изменить свой жизненный финиш. Бог не давал гарантии на солнечные дни, на отсутствие печали. Остерегал, чтобы мы себе не подкачали. Не думая о завтрашнем дне, говорил, он подумает сам о себе, меру затраченных сил. Я на него не в обиде, он заглянул в мою обитель, дал мне нечто лучшее, творчество, полет, как зонтик от моих невзгод. Я не могу заставить любить себя, но стремиться к тому, что быть достойной любви, я могу. Может, гордость моя меня по жизни подкачала, не дала любви достойного права. Бог учит меня плакать не так горько, шанс мне в жизни дает стойкий.